Единственное зонирование между ванной и гостиной у нас является акриловая конструкция, в которой смонтирован паровой камин. Съемные панели, здесь 3 секции. Первая секция для обслуживания смесителя, который в полу ванны подиума находится. Вторая секция для обслуживания, собственно, ванны и излива. И третья секция для обслуживания парового камина. То есть там у нас стоит система тонкой очистки воды, стоит редуктор давления, который понижает давление воды, поскольку данные камины требуют низкого давления. То есть здесь на магнитах доступ сюда не сильно часто потребуется. Естественно, там у нас гидроизоляция везде и датчики протечки воды. Все чистенько, все открашено. Ни пылинки, ни соринки.